among each of us into a message. Turn every trial into testimonies, and turn every problem into victory. In Jesus' name we pray, amen. And everybody say, amen. And everybody say, amen. And everybody say, amen. Sister. Sister. Is this your first time? The way you did your hair, I can't recognize you. Wow. God bless you. Do you know me? What's my name? Eh? Okay, we will talk later. Amen. Yeah. I have a question. Maybe two. Может быть два. And if it doesn't work out well, maybe three. А если вы плохо ответите на первые два, то тогда три. Who can tell me the topic of this year crossover of the Embassy of God Church? Кто мне может сказать тему этого года, которая была объявлена на новогоднем служении во время празднования Нового года? What is our vision for the whole year? Какое у нас видение на весь этот год? Who can answer? Кто you может go to the Central Church. А, вы ходите в Центральную Церковь. Okay. First come, first serve. Yes? Хорошо, первый поднял руку, первый отвечает. Это благодарность Богу за все. Благодарение, чтобы иметь благоволение. Gratitude to God for everything. Repeat after me. This is a year of thanksgiving. Повторите за мной. Это год благодарения. It doesn't matter what my pocket is telling me. И не важно, что говорит мне мой карман. It doesn't matter what the post is telling me. Не важно, что говорит мне мой кошелек. It doesn't matter what my school is telling me. Не важно, что говорит мне моя школа. It doesn't matter what my landlord is telling me. Не важно, что говорит мне хозяин квартиры. My duty. Моя обязанность. My responsibility. Моя ответственность. Is to be thanking God. Благодарить Бога. Amen. Аминь. Thank you, fine girl. Спасибо большое, прекрасная леди. The second question. Второй вопрос. What was the topic last anointing service? Какая была тема на прошлом послужении помазанным? Am I alone? Я что, один? Ай-яй-яй-яй-яй. Ай-яй-яй. You want to make me cry? Вы хотите, чтобы я плакал? Благодарные и неблагодарные люди. She's close. She's both grateful and ungrateful people. Да, она очень близка. The topic was ungrateful soul. А тема была неблагодарное сердце. Amen. Repeat after me, ungrateful soul. Повторите за мной, неблагодарное сердце. Repeat, ungrateful soul. Неблагодарное сердце. Praise the Lord. Слава Господу. You see, I titled this topic, Want to be thankful, want to be a thankful soul, be like King David. И моя тема сегодняшняя звучит так. Если хочешь быть благодарным, будь как царь Давид. And add violent, forceful, aggressive prayer in the Holy Ghost. И добавь к этому агрессивную, усиленную молитву, огненную молитву в Духе Святого. Hey, brothers and sisters. Братья и сестры. You know what I discovered in the Bible? Знаете, что я обнаружил в Библии? God created the whole world. Бог сотворил весь мир. Then he said excellent, meaning very good. И сказал великолепно, это очень хорошо. He brought Adam and Eve to live there. И он поместил Адама и Еву, чтобы жить в этом мире. The
Do you know Adam and Eve never told God thank you? А знаете, что Адам и Ева никогда не сказали Богу спасибо за это? Никогда не сказали. Wow. Wow. Okay. Хорошо. You know the children of Israel, the Jews, were crying in Egypt. God, come and deliver us. Знаете, дети Израиля плакали в пустыне. Бог, приди, освободи нас. God came. Египте. God came down. He delivered them. Бог пришел и освободил их. They never told him thank you. И они никогда не поблагодарили его словами, не высказали. Ай-яй-яй. You know what? Знаете что? He brought the Jews to the promised land. Он привел евреев в землю обетованную. You know, they never told him thank you, Lord. И они никогда не сказали ему спасибо, Господь. What is happening? Что происходит? The only thing they told him was what? Murmuring, complaining, grumbling. This is not there, no this, no that. Единственное, что они ему постоянно говорили, это ропот, это недовольство, это ворчание, это неудовольствие. Они все время говорили, этого нету, того нету, всего нету. Okay. How many of you today just said thank you Lord for nothing? Just кто из нас сегодня просто говорит Богу спасибо, спасибо Господь, просто ни за что, просто спасибо Господь. Good. How many of you walk to somebody and say, you see, I just want to thank God today. God, thank you. Who walked to somebody and said that? Прекрасно. А кто из вас просто подходит к другому человеку и говорит, знаете, я хочу просто поблагодарить Бога за сегодня. Кто это делает? Amen. Amen. This is how our forefather lived. Это так жили наши предки. Until a young man came into the scene. Пока молодой человек. A young man came into the world. Пока один молодой человек не пришел в этот мир. And said, God, thank you. И не сказал Бог спасибо. Thank you for who you are. Спасибо за то, кто ты есть. Thank you for what you have done. Спасибо за то, что ты сделал. Thank you for what you are doing. Спасибо за то, что ты делаешь сейчас. And thank you for what you will do. И спасибо за все, что будешь делать. Who knows that man? Кто знает этого человека молодого? Okay, yes, ma'am. Это кто? Иисус Христос. Jesus Christ. Close. Близко. Yes, ma'am. Давид. Давид. Good, King David. Прекрасно, это Давид. Amen. Amen. It was King David that discovered, the first man to discover that saying, thank you, Lord God, is good, is pleasing, and pleasant to the Lord God. Царь Давид был первым человеком, который обнаружил, что благодарение Богу, говорение Богу спасибо, очень нравится Богу, ему приятно это слышать. Amen. I have a question again for you. И у меня к вам вопрос снова. Who can tell me how many enemies David, King David had? Сколько врагов имел царь Давид? Много. She said plenty. How many? Она сказала много. Okay, let me make it. How many personal enemies had David? Хорошо, сколько личных врагов было у царя Давида? You are great. You are, ты велик. How many? Сколько? Может, один, Саул? А? Саул, один. Said what? Close, but not. Близко. He had two. У него было два врага личных. Number one was King Saul. Первый это царь Саул. The second person was his first son, Absalom. И вторым человеком был его первенец Авессалом. All the rest situation, he would call them the enemies of Israel. А все остальные ситуации, которые были у Давида, Давид называл этих врагов не его врагами, а врагами Израиля. Amen. Аминь.
And in 2 Samuel chapter 22 verse 1, that is the time David started thanking God with words. Это время, когда царь Давид стал благодарить Бога словами, вслух словами. In verse 50 and 51. И стих 50 и 51. Therefore, okay, in verse 1, he started this when God delivered him from King Saul. В первом стихе он начал благодарение, когда Бог освободил его от царя Саула. Wow. Praise God. Amen. What did he say? И что он сказал? Therefore, verse 50, I will give thanks unto thee, O Lord, among the heathen, and I will sing praises unto thy name. Зато я буду славить тебя, Господи, между иноплеменниками, и буду петь имени твоему. In Hebrew chapter 13, verse 15 to 16. Евреям 13 глава, 14-15 стих. By him, therefore, let us offer the sacrifice of praise to God continually. That is the fruit of our lips, giving thanks to his name. 15 стих. Итак, будем через него непрестанно приносить Богу жертву хвалы, то есть плод уст, прославляющих имя его. But to do good and to communicate, forget not. For with such sacrifices God is well pleased. 16 стих. Не забывайте также благотворение и общительность, ибо таковы жертвы благоугодны Богу. Amen. Amen. Do you know, because of such things, God called David is the only man God called a man according to my heart. Знаете, из-за этого именно Бог назвал Давида царя человеком по сердцу моему. We'll get to the other reason he did that. И мы еще узнаем причины, почему он так называл. You know, David is a good inventor, you know? Знаете, Давид хороший исследователь. King David was the first man to discover and make various musical instruments to sing, to praise, to dance, to rejoice, to worship, to glorify. And said the Lord God. Давид был первым, кто изобрел или использовал много различных инструментов музыкальных, чтобы петь, прославлять, чтобы танцевать перед Богом, величать, славить Его, возвеличивать Его. David was the first king and even the first man to dance publicly before the Lord God. И Давид был первым царем, который публично танцевал перед Богом. David was the first man to discover the resting place, habitation, and the dwelling place of Lord God. Давид был первым человеком, который обнаружил, что место покоя – это место, где пребывает Бог. In Psalm 22:3, he said, "But thou art holy, O Lord, that inhabitest the praises of Israel." Псалом 21:4. Но ты, святой, живешь среди славословия Израиля. In Psalm 132:13-16, is God, he discovered that God has chosen Mount Zion. He desired it for his habitation. Псалом 131. Стихи с 13 по 16. Ибо избрал Господь Сион, возжелал его в жилище себе. 14. This is my rest forever. Here will I dwell, for I have desired it. 14 стих. Это покой мой навеки. Здесь вселюсь, ибо я возжелал его. And he promised something. И он что-то обещал. Those who praise him, he said he will clothe them. He will provide all things for them. Он обещал, что тем, кто славит его, он даст одеяние, он покроет их, он обеспечит их всем. Praise the Lord. Слава Господу. So you people in the praise and worship, you are in a very jealous
position. Поэтому вы служители группы хвалы и поклонения. Вы в очень завидной позиции находитесь. But I have a question. I have something to say. Но у меня есть вопрос и кое-что сказать вам. You see, in those days, in the church, people would come and give testimony that when we were singing, when we were praising, God healed me, God delivered me. Раньше люди приходили и свидетельствовали, что во время хвалы и поклонения, когда мы пели, Бог пришел и исцелил меня. You see, the songs you pray, you sing to God are words of the Bible. Видите, многие песни, которые поете, они используют слова Библии. So what I want to tell us, those of us in the group, in praise and worship group. Что я хочу сказать тем, кто в группе хвалы и поклонения? Yes, it's good you go for practice, you spend some time. Да хорошо, что вы репетируете и проводите много времени в репетиции. But if you will be listening to the worldly music, no matter how nice, how beautiful it is, they are not with the Spirit of God. Но если вы при этом потом слушаете мирскую музыку, как бы она ни была хороша, вы напитываетесь духом этого мира. Learn to be listening to only Christian songs. Научитесь слушать только христианскую музыку. You see, there is nobody here who loves music than I did. Здесь нет никого, кто больше бы любил музыку, чем любил ее я. In the former Soviet Union. В бывшем Советском Союзе. I was the number one DJ. Я был диджей номер один. I had the biggest loudspeakers in USSR. Я был самые большие эталонки в СССР. I was the first person to use disco light. Я был первым, кто использовал светомузыку. You see, it got to a stage that even people would play a new song and ask me which group sang it, who wrote the music. Sometime I would tell them. И было время, когда как только начинала играть музыка на первых нотах, если меня спрашивали, что за группа и какое название песни, что за песня, я мог тут же ответить им. But it didn't help. Но это не помогало мне. When you are on stage, you have improved very well. Amen. Praise and worship. Вы настолько хорошо сейчас поете и славите Бога. Let's give God glory for our praise and worship. So we want to enter the next stage now. Но мы сейчас хотим перейти еще на более высокий уровень. As you are worshiping and praising here, we'll be delivered, we'll be healed. Чтобы во время вашей хвалы и поклонения мы получали исцеление, получали освобождение. Amen. Аминь. So that people will not always say it is during the prayer or during preaching I got healed. Чтобы люди не говорили, что во время проповеди или во время молитвы я You praise and worship people. You are the greatest preacher. Вы, группа хвалы и поклонения, являетесь наиболее важными проповедниками. Especially if you use the words from the Bible. Особенно, если вы используете слова Библии для написания песен. Amen. May God bless you. И Бог благословит вас. Let's go back to David. И вернемся к Давиду. David was the first man who discovered that God the Father had a son. Давид был первым человеком, который обнаружил, что у Бога Отца есть сын. David was the first man to discover that you must kiss, love, serve his son. Давид был первым, кто понял, что мы должны любить, обнимать, целовать и служить его сыну. You can find that in Psalm 2, verses 10 to 12. В Псалме 2, с 10 стиха до 12. You see, the Bible says Solomon is the wisest man that ever lived. Библия говорит, что Соломон является самым мудрым человеком на земле, который когда-либо жил. Do you know why Solomon was the wisest? А вы знаете, почему Соломон был самым мудрым? Because King David advised Solomon what to do, what not to do. Потому что этот царь Давид советовал своему сыну Соломону, что делать и чего не делать. Amen. Amen. Praise the Lord. Слава Господу. If you want to know that, you can check 1 Chronicles 28:9. Если вы хотите в этом удостовериться, можете открыть 1 Паралипоменон
28 глава, 19 стих. Okay. If you have the next slide, can you put it on? Can you imagine that God was speaking about the future of the body of Christ, about the church? He said the weakest in the church would be like David. Можете себе представить, что когда Бог давал пророчество о будущем церкви, он говорил, что самый слабый церкви будет как царь Давид. In that day shall the Lord defend the inhabitants of Jerusalem, and he that is feeble among them. Feeble means the weakest among them. The Russian translation is better. Самый слабый. The weakest shall be as David. В тот день защищать будет Господь жителей Иерусалима, и самый слабый между ними в тот день будет как царь, как Давид. Amen. Аминь. Praise the Lord. Слава Богу. Now, can we have 1 Chronicles chapter 16, verse 7 to 12. Перейдем к первому Паралипоменону, 16 глава. The purpose of today is to make us stronger than David. Сегодняшняя цель наша — быть сделать сильнее, чем царь Давид. Not only David, stronger than Elijah. Не только Давид, но даже сильнее, чем Илия. More powerful and stronger than John the Baptist. Более сильным и более мощным, чем Иоанн Креститель. Praise the Lord. Слава Господу. Come, but you see, sometimes I don't understand God. Знаете, иногда я не понимаю Бога. You know, because of David, God did not punish Solomon. Из-за Давида Бог не наказал царя Соломона. And this David is seeing a lot of sin that God said great punishment. Но именно этот Давид сделал очень много грехов, за которые Бог наказывал людей. God said, "Don't commit adultery." He committed adultery. А Бог сказал: "Не прелюбодействуй", а Давид прелюбодействовал. God said, "Do not kill." He killed. Бог сказал: "Не убей", а Давид убил. God said, "You should not enter the holies of holies with alcohol or ogogoro." Бог сказал, что ты не должен входить во святое святых с алкоголем или с самогоном или с ogogoro. Oh, good. Or push me, I push you. И иначе я поражу тебя там. Или толкни меня, толкну тебя. In English. А, it's push me, push you. Thank you. Amen. Amen. But all the same, God kept him alive. Но несмотря на все это, Бог сохранил ему жизнь. These are the punishment of death. Потому что все эти грехи, которые делал Давид, они наказывали смертью в то время. Amen. Amen. You see, God created the earth, the Garden of Eden, so that he can come and be fellowshipping with his children. Бог создал землю и Эдемский сад на ней для того, чтобы приходить туда и иметь общение с его детьми. When our first papa and first mama sinned, God couldn't come again. И когда наш первый папа и первая мама в Эдеме согрешили, Бог больше не смог иметь с ними общение. It was David who now used instrument to be bringing down the glory of God. И Давид — это был первый человек, который использовал инструменты, чтобы принести славу Божию на землю. If David was the man bringing the presence of God, dancing before God, if God take him away, how will he visit the earth? И если бы не Давид, который благодаря музыке и своим танцам приносил присутствие Божие на землю, то каким бы образом Бог мог попасть на эту землю? The thank you God was receiving in West, from who will he get it? И благодарение, которое высказывал Давид своими словами, от кого бы еще Бог мог получить их? So you see why God left David on.
Видите, почему Бог оставил жизнь Давиду? Very grateful. Потому что Давид очень благодарен. Very grateful. Он очень благодарен. Very thankful. Очень у него много благодарения. Always giving testimonies about God. Он всегда говорил и давал свидетельство о Боге. Amen. Amen. Do you have it? Вы нашли? You see, First Chronicles chapter 16, verse 7 to 12. Первое Паралипоменон, 16 глава, 17 по 12 стих. Мы просто быстро посмотрим, что делал Давид. Go on. Okay. It's not very... Thank you. It is. Praise the Lord. Send the other ones. He didn't do this the way I want. You see, David had a system that kept him in right relationship with God. O David avila sistema katole pomochu on mo pastayana imet karoshe atnashenye isbog. I mi katim vidit. Поэтому давайте мы открываем Первое Паралипомено, 16 глава, 7. Первое Паралипомено, 16 глава, 7 стих. And on that day, David delivered force this psalm to thank the Lord into the hand of us and his brethren. В этот день Давид в первый раз дал псалом для славословия Господу через Асафа и братьев его. So what is the first thing David did? И что же первое сделал Давид? Give thanks unto the Lord. Славьте Господа, или в английском благодарите Господа. Two. Второе. Call upon his name. Провозглашайте имя его или зовите его. Three, make known his deed among the people. Третье, возвещайте в народах дела его. Verse 9, sing unto him, sing psalms unto him. Девятый стих, пойте ему, бряцайте ему, в английском пойте псалмы ему. Point number 7, let the heart of them rejoice that seek the Lord. Седьмой пункт, который сделал Давид, это не стих, а пункт. Хвалитесь именем Его святым. The eighth point is seek the Lord. В десятом стихе, восьмой пункт, который сделал Давид, да веселится сердце, ищущее Господа. The ninth point is seek His strength. Девятое, что сделал Давид, это взыщите силы его, взыщите Господа и силы его. The tenth point, seek his face continually. Десятый пункт, который сделал Давид, непрестанно ищите лица его. The eleventh point, remember his marvelous works that he had done, his wonders and the judgments of his mouth. И одиннадцатый пункт, который написан в 12 стихе. Поминайте чудеса Его, которые Он сотворил, то есть вспомните их. Знамения Его и суды уст Его. You see, if you combine this with what the Holy Spirit has brought into you, David will be a child play where you are. И если вы вот то, что те 11 пунктов, которые делал тогда Давид, соедините с тем, что вы делаете сейчас,
то, что делал Давид в своей жизни, будет просто детской игрой по сравнению с тем, что вы будете делать в этой жизни для Бога. It doesn't matter, no. David was very powerful. Давид был очень сильным. But he couldn't cast out one devil. Но он не мог изгнать ни одного беса. Ку-ку. Ку-ку. Elijah was able to call fire from heaven. Илия был способен призвать огонь с неба. But he couldn't cast out devil. He couldn't command the devil. Но он не мог приказывать бесам, дьяволу. You see, in those days, when the devil is in you, they kill you. Знаете, в те времена, когда человек был одержим дьяволом, его просто убивали. But God gave you the authority. Но Бог дал вам власть. The power. Силу. The anointing. Помазание. The fire. Огонь. To burn. Связывать. To chain. Связывать цепями. To cast away. Изгонять. Scatter. Развивать по ветру. Break. Разрушать. Trample upon. Топтаться. Destroy. Разбивать. Kill. Убивать. Burn into smoke. Сжигать в дым. Devils. Дьявол. In those days, the devil wasn't afraid of people. В те времена дьявол не боялся людей. But do you know the people the devil feared these days? Но вы знаете людей, которых дьявол сегодня боится? You believers. Это вы верующие. Who pray aggressive, которые молятся агрессивной, усиленной, forceful, сильной prayers in tongue, молитвой на ином языке или в духе. In the Old Testament, в Ветхом Завете, the Holy Spirit was only in three people. Дух Святой жил всего в трех видах людей. Very rare among them. Очень редких случаях. The king, в царях, the priest, в священниках, and the prophet. И в пророках. И but всех. Today, а сегодня, you have everything. Вы имеете все это. Because God is in the business of making a kingdom of priests. Потому что Бог занимается делом, и это дело, этот бизнес, это создать царство священников. Amen. Amen. Never forget this. Не забывайте этого. God will not cast devil away from you. Бог не будет изгонять от вас дьяволов. You know why? Знаете почему? Because before Jesus left, потому что перед тем, как Иисус ушел с этой земли. First, when he was here on this earth walking. Но сначала, пока он был еще на этой земле, ходил по земле. He was saying, "The Son of Man have power in this earth." Он говорит, что Сын человеческий имеет власть на этой земле. But after his death. Но после его смерти. He said, "All power is given unto me." Он сказал уже, что вся власть дана мне. He gave that power to you. На небе и на земле. И он дал эту власть вам. And he made you a king. И он сделал вас царями. Through his blood. Через свою кровь. You are a king. Вы цари. Not over people. Не обычные люди. Not over people. Not не сверх. Не сверхчеловеки. You are a king to the devil, his agent, his kingdom, and all the activities. Но вы царствуете не над людьми, а вы цари над дьяволом, над его агентами, над их действиями. He made you judge. Он сделал вас судьями. David wasn't a judge. Давид не был судьей. Elijah wasn't a judge. Илия не был судьей. John the Baptist wasn't a judge. Иоанн Креститель не был судьей. Today we judge, we command the devil and they obey. А здесь сегодня мы уже с вами судьи, и наша задача приказывать дьяволу, и они обязаны слушаться. You know, there was a time I listened to a testimony of a former Satanist. Знаете, было время, я слышал свидетельство бывшего сатаниста. The devil sent her. Эта женщина, Бог, дьявол ее посылал. He said, "Don't go to all those denominational, well-known churches."
посылал в церковь, он говорил, не ходи в эти деноминационные, обычные, традиционные церкви. All those ones belong to me. Devil. Потому что они все принадлежат мне, это говорил сам дьявол. He said, go to that, those churches. Но он говорил ей, иди в те церкви, where those people behave like mad people. Где люди ведут себя как сумасшедшие. If I say no, they will say yes. Когда я говорю нет, они говорят да. When I say death, they will say life. Когда я говорю смерть, они говорят жизнь. If I trouble them too much, they bind me. И если я их сильно беспокою, то они связывают меня. Amen. Do you know why? Знаете почему? All this are happening. Почему все это происходит? Because you've been baptized in the Holy Spirit. Потому что вы крещены Духом Святым. You see, you might have millions in your pocket, but if you don't know how to use it, you will die of hunger. Знаете, вы можете иметь миллионы в кармане, но если вы не умеете их использовать, вы можете умереть от голода. Are you with me? Вы со мной? The Holy Spirit is with you. Дух Святой с вами. You remember, Jesus said that people were expecting Elijah. Помните, Иисус говорил, что люди ожидали Илью. And Jesus asked them, who is the greatest, Elijah or John the Baptist? Когда Иисус спросил их, а кто больше, Илия или Иоанн Креститель? People were thinking Elijah because he called fire from heaven. То люди думали, что Илия сильнее, потому что он призывал огонь с неба. God said no. А Бог John the Baptist is more powerful than him. Нет, Иоанн Креститель более могущественный, чем Илия. And further he said. И дальше он сказал. That the least, the smallest person in the body of Christ today, baptized with fire and the Holy Spirit. Что наименьший в Царстве Божьем, то есть наименьший, кто в теле Христа сегодня, крещенный огнем и Духом Святым и огнем, is greater than John the Baptist. Будет более велик, чем Иоанн Креститель. Amen. Amen. So how do we practicalize what I'm saying today? И как нам на практике использовать то, что я говорю сегодня? Do you have John chapter 4? John chapter 5, verses 14 to 15. Давайте откроем Евангелие Иоанна, 5 глава, 14-15. You had the thing, but you... Wow, praise God. Next time you will have pointed my hand, will have been reading. Thank you. God bless you for good work. Let's give God glory for the projector engineers. Проектор на движение, что быстро получается. Мы можем читать все вместе. Давайте поблагодарим Бога. 1 John chapter 5, verse 14 to 15. 1 Иоанна, извините, не Евангелие Иоанна, а 1 Иоанна, 5 глава. The Bible is saying, this is the confidence that we have in him. That if we ask anything according to his will, he hears us. And if we know that he hears us, whatsoever we ask, we know that we have the petition that we desire of him. 1 Иоанна 5, 14 стих. И вот какое дерзновение, а в английском варианте уверенность. Вот какое дерзновение мы имеем к нему, что когда просим чего по воле его, он слушает нас. 15. Когда мы знаем, что он слушает нас во всем, чего бы мы ни просили, знаем и то, что получаем просимое от него. Do you have Romans chapter 8, verse 26-27. И Римлянам, 8 глава, 26-27 стихи. How do we know that the petition or our prayer is according to the perfect will of God? Братья и сестры, как нам знать, что наше моление или наша молитва происходит в соответствии со волей Божьей? Amen. Romans chapter 8 verse 26 to 27. Likewise, the Spirit also helps our infirmities, for we know not what we should pray for as we ought.
Также и Дух подкрепляет нас в немощах наших, ибо мы не знаем, о чем молиться, как должно. But the Spirit itself maketh intercession for us with groanings which cannot be uttered. Но сам Дух ходатайствует за нас воздыханиями неизреченными. And he that searcheth the heart knoweth what is the mind of the Spirit, because he maketh intercession for the saints according to the will of God. According to the will of God. According to the will of God. Испытывающий же сердца знает, какая мысль Духа, потому что Он ходатайствует за святых по воле Божьей, по воле Божьей, по воле Божьей. Amen. Amen. So the only time you can pray according to the will of God, do you know when? Итак, единственное точное время, когда вы можете молиться в соответствии с совершенной волей Божьей, знаете когда? When you pray in spirit. Это когда вы молитесь в духе. When you pray in unknown tongues. Когда вы молитесь на иных языках. Not this. The devil can slip in your hand like a baby. Баю, баю, баю. И это не молитва, когда дьявол может спать в ваших руках, как ребенок. Баю, баю, баю. Jesus said, the kingdom of God suffered violence. And by what? By violence, take it by force. Иисус сказал, что всякий, делающий усилия, войдет в Царствие Божие. И в английском языке это как нападение. Как усилие нападения. Amen. Are you with me? Вы со мной? So when you pray, итак, когда вы молитесь, violent, агрессивно, активно, forceful, силой, с усилием, aggressive, с агрессией, destructive, с разрушающей такой молитвой, in tongues. Or in spirit, в духе или на иных языках. You pray according to the perfect will of God. То вы молитесь в соответствии с совершенной волей Божьей. So any prayer you are praying, first pray with words that you understand. И когда вы молитесь, любой молитвой, сначала молитесь словами, которые вы можете понять. Then go into tongues. А потом переходите на иной язык. When you speak that, the devil doesn't understand. Потому что иной язык, которым вы молитесь, дьявол не понимает. When you pray in unknown tongue, he doesn't understand. He cannot plan. И когда вы молитесь на иных языках, из-за непонимания он не может планировать против вас. It's your direct connection with God. Это ваша прямая связь с Богом. The only time the devil will know what is happening when angels of God start attacking him. И единственное, когда дьявол понимает, что происходит, уже на этапе, когда ангелы по вашей молитве начинают атаковать его. Amen. Аминь. The Bible says, he that is in you is greater than he that is in the world. И Библия говорит, что тот, кто в вас, больше того, кто в мире. Ovie, you are saying, I must pray every prayer in tongues or spirit. Where is it written? Авия, ты сказал, что я должен молиться каждой молитвой на языках или в духе. Где об этом написано? Who is that thinking so? Кто так думает внутри себя? Okay, we have no time. Next time we'll ask you. Нет времени. В следующий раз я отвечу вам. Can we have Ephesians 6:18? Давайте откроем Ефесянам 6 глава 18 стих. I can't see what is written there now. What? Не могу понять и разобрать, что там написано. Bia. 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 Zomana. In the Indomine, Budlaska. Come to me. Stay there. Take. Help me read what is there. Пожалуйста, помоги прочесть, что там написано. Pray always with all prayer and supplication in the Spirit, with violent, forceful and aggressive prayers, and watching thereunto with all perseverance and supplication for all saints. Again? Praying always with all prayer and supplication in the Spirit, with violent, forceful and aggressive prayers. Again? Pray always with all prayer and supplication in the Spirit, with violent,
forceful and aggressive prayers. Amen. Всякою молитвою, прощением молитесь во всякое время Духом. И дальше пастор добавляет с агрессивной, сильной и усиленной молитвой. Praise the Lord. Слава Господу. Do these things, you will always be successful. Делайте это, и вы всегда будете успешны. God doesn't care about your past, especially if you've confessed the sin, your sin, those of your parents, forefathers. Богу не важно ваше прошлое, особенно если вы исповедали ваши грехи, а также грехи ваших родителей и ваших предков. Do you know why? You see, we can pray in tongues, we can sing in tongues, we can speak in tongues. Знаете, мы можем молиться на языках, можем петь на языках, можем говорить на языках. You see, today or every day you take public transport, or you are in a vehicle, anything can happen. The devil doesn't like you, he doesn't like me. И знаете, мы каждый день куда-то ходим или ездим, очень часто в транспорте, где все может случиться, потому что дьявол ненавидит меня и вас. You don't know, the plan of the devil is as soon as you sin, he wants to kill you, so that he can take you to hell. Вы должны понимать, что у дьявола есть план, как только вы согрешили, тут же убить вас и отправить в ад. In the pub, you know, there are a lot of drug addicts in Ukraine, and they are in the public transport stealing. Знаете, есть очень много наркоманов в Украине. Они воруют в общественном транспорте. All over the world, that's what drug addicts. Это везде так происходит. But God protects you from all these things. Но Бог защищает вас от всех этих вещей. You are not aware. А вы даже не знаете, от чего. How can you be grateful to God? Как же вам быть благодарными Богу? How can you thank him for what he's doing? Как вам благодарить за то, Because что он делает? Because you don't know what he has done. Вы же даже не знаете, что он для вас сделал. Amen. Amen. But when you begin to sing in tongues or in spirit. Но когда вы начинаете петь на языках или в духе? When you begin to speak in tongues. Когда вы начинаете говорить на языках? When you begin to pray in tongues. Когда вы начинаете молиться на языках? Holy Spirit will be thanking God on your behalf for you. Дух Святой от вашего имени будет благодарить Бога. The Holy Spirit will be thanking God through you. И Дух Святой через вас будет благодарить Бога. So brothers and sisters. Так, братья и сестры. Speaking in tongue is our heavenly language. Говорение на языках это говорение на нашем небесном языке. It is what? Это что? Our heavenly language. Это наш небесный язык. I've never seen a child who doesn't speak the language the mother or father speak to them. Я никогда не видел ребенка, который не говорит на языке, которым с ним разговаривает его папа и мама. The only thing I see here, I know we pray in tongues. Что я вижу здесь? Да, я знаю, мы молимся на языках. But when you pray, there's no hatred. Но когда вы молитесь, часто нету вот этой ненависти. It's not violent. К врагу. Она не агрессивная. Эта It's not forceful. Она не усиленная. It's not aggressive. Она без агрессии. It's not destructive. Она не разрушающая. When Jesus used that word, forceful, violent, he didn't mean physical. It's your praying in tongues and in spirit. Когда Иисус использовал это слово усилие, с усилием берется. Он не имел в виду физическое усилие, он имел в виду духовное усилие, то, что вы являете в молитве. And praying in tongues, or let me put it the other way. Sometimes when we shout to God, those are the shout we are shouting, we don't know the meaning of those words. И иногда, когда мы кричим перед Богом, мы даже сами не понимаем, но кричим и молимся на языках, мы не понимаем значения, что мы делаем до конца. You'll be doing that, breaking down the walls of Jericho. Но так поступали, чтобы разрушить стены Иерихона. You'll be putting the enemy's camp in confusion. И когда вы так делаете, вы приводите в замешательство стан врага. Amen. Аминь. Let us stand and pray. Давайте and thank God. Встанем и поблагодарим Бога. Praise the Lord.
Слава Господу. We are going to pray that God will baptize, re-baptize us with fresh anointing. That we will pray in serious tongues. Чтобы Бог возобновил, освежил наше помазание, чтобы мы серьезно начинали молиться в духе или на иных языках. Amen. Аминь. Let's lift one hand up. Давайте поднимем руки, две руки к Богу. Heavenly Father, we just thank you. Отец Небесный, мы благодарим Тебя. We thank you today. We know who we are in Christ Jesus. Сегодня мы знаем, кто мы во Христе Иисусе. That we are more powerful than Elijah. Что мы более мощные, чем Илия. That we are stronger than John the Baptist. Что мы более сильные, чем Иоанн Креститель. That we are greater than John the Baptist. Что мы более великие, чем Иоанн Креститель. Lord, turn this our head knowledge into a heart knowledge. Бог, преврати это наше знание в голове в наше знание в сердце. That we will live our life that way. Чтобы мы жили так своей жизнью. That we know that every time we open our mouth, that the devils and their agents are scattering. Чтобы мы понимали, и так и было, что когда мы только открываем наши уста, дьявол и все его агенты разбегались. Father, thank you that you are making your word fire in our mouths. Отец, спасибо, что ты сделал твое слово огнем в наших устах. Lord, we thank you that you are making your word like hammer from our mouth. Спасибо, что ты сделал молотом в наших устах слово твое. Father, we thank you that that spirit of God, that finger of God. Спасибо, отец, что этот дух Божий, этот перст Божий. That is in us. В нас. That raised Jesus Christ from the dead. Это Он, кто воскресил Иисуса Христа из мертвых. Is in our body. И Он живет в нас. And is quickening us every day, every hour, every minute. И Он оживляет наши смертные тела каждый день, каждый час. Каждый Father, день. Thank you. Отец, спасибо. That you made us kings over the devil and his nations and agents. Что ты сделал нас царями над дьяволом, его нациями и агентами. And you made us judges on this earth. Ты сделал нас судьями этой земли. And you made us priests. Ты сделал нас священниками. Because you are in the business of setting up a royal priesthood. Потому что ты делаешь твое дело утверждения царственного священства на земле. Father, anywhere we walk into darkness shall vanish. Бог, там, где мы находимся во тьме, эта тьма должна уходить от нас. As we speak, the devils and their agents will obey us. Когда мы только произносим слова, дьяволы и их агенты разбегаются. We will bind and scatter the devils. Мы будем связывать и разрушать и изгонять дьявола. We will speak life to those who are sick. Мы будем говорить жизнь в тех, кто болен. Those who are depressed, we will give them joy. Мы будем говорить радость в тех, у кого депрессия. Father, those who are in need, we will speak prosperity. Будем говорить процветание у тех, кто в нужде. Father, we thank you. Отец, благодарим Тебя. We glorify you. Величаем Тебя. Father, we want to be like David. Отец, хотим быть как Давид. A thankful soul. Хотим иметь благодарное сердце. We want to be a thankful soul. Мы хотим быть благодарными сердцем. Thanking you for everything. Благодарящими Тебя за все. Good or bad. За плохое и за хорошее. Because everything works together for good for those that love God and to those who are called according to His will. Потому что любящим Бога, призванным по воле Его, все содействует ко благу. Father, we thank you. Отец, мы благодарим Тебя. We bless you. Благословляем. Let your peace come into our homes. Пусть твой мир приходит в наши Let дома. Let prosperity come into our businesses. Пусть процветание приходит в наши бизнесы. Let excellent spirit, excellent mind, excellent grace come into our lives. Those of us who are students. И пусть отличный дух, отличный разум и отличное понимание приходит в тех, кто студент. Father, in Jesus' name. Отец, во имя Иисуса Христа. Bless
every one of us. Благослови всех нас. Use us for your glory. Используй нас для славы. Use us for your glory. Используй нас для твоей славы. Use us for your glory. Используй нас для твоей славы. Use us for your glory. Используй нас для твоей славы. In Jesus' precious name we pray and thank. And everybody say, Amen. And everybody say, Amen.